Главное за неделю обсудим с гостем. Это глава оппозиционного правительства Борис Колесников. Борис Викторович, здравствуйте. Да, Итак, безвизовый режим съезд для Киева согласован. И в ноябре 2016-го, вы же заявляли, кстати, что если до 1 июля 2017-го не будет безвиза, то Киев должен ввести визовый режим съезд. Ну, еврочиновники в сроки уложились. Позитив? Да, молодцы. Да. Безусловно, это позитив. Сбылась мечта тех, кто хотел уехать. Осталось спросить у власти, когда сбудется мечта тех, кто хочет остаться. А если говорить серьезно, то позитив хотя бы в том, что наши сограждане не будут в унизительном состоянии стоять под посольствами часами, ждать чиновников, которые дадут или не дадут визу. Это позитив. Но за этот позитив Украина заплатила потею двух третей своей экономики, бесчисленными разрешениями, нищетой украинского народа. Вы знаете, я, например, не хочу уехать из страны, но я рада без визу. Я тоже рад без визу. Я уже сказал, что то, что наши сограждане не будут унижены перед посольством, это уже огромный плюс. Скажите, а вот в 2010 году вы будущий вице-премьером говорили, что безвизовый режим может быть уже с января 2012. Да, ну, понятно, и... что это очень долгий процесс. Вот обидно, что не нет, смогли, что нет, так нет, долго подождите. затянулось. На 1 октября это же признают весь мир, что на 1 октября 2013 года 85 процентов документов были готовы по безвизу. Это уже не имеет значения, главный результат. И некоторые представители сегодняшней власти Тогда будущая оппозиция, делали все, чтобы этот режим не наступил. Я не это хочу как? уже показывать пальцы, важен результат. Хорошо, Хорошо. А Все результат остальное процесс, есть. да. Результат получен. В Европе сейчас активные политические процессы. Выборы в Германии и Франции. Представители этих стран, как мы знаем, входят в так называемый нормандский формат для решения вопросов Донбасса. На выборах во Франции пророссийский кандидат проиграла. Понятно, что в ближайшее время Эммануэлю Макрону будет не до нас. Но все-таки его победа это в плюс для Украины. Как вы считаете? Ну, я считаю, ну, во-первых, я не верю никаких пророссийских кандидатов. Получается, мы то говорим, что это бочка с нефтью, из которой торчит ядерная дубина, а то мы говорим, что Россия повлияла на выборы президента Соединенных Штатов Америки и чуть ли не из Дональда Трампа сделали про Россию. Я не верю в это. Честно говоря, Запад очень мощный в экономике и защищен прилично. Победа Макрона показывает то, что все объединились. Против, в пользу прагматиков, против, по сути, дела националистической группы, которую э, возглавляла госпожа Лепен. Это большой звоночек, такой, мощный звон для украинской власти, что все вот эти националистические и переходящие границу в область неонацизма проявления, не будут поддержаны миром. Это показали французские выборы на сегодняшний день. И все условия для того, если вы помните, как фашисты пришли в власти, в 20-е годы уже имели такой переезд в Германии, состояли из двух частей. Первая часть – это полная нищета немецкого народа, после Первой мировой волны. И второе, унизительные соглашения условия Версальского договора. То же самое в Украине. Полная нещета украинского народа и унизительные условия экономической составляющей договора об ассоциации с Евросоюзом. Но по нормандскому формату нам это дает какие-то позитивы, ожидания Я считаю, что нам дает это позитивы, ожидаемые. И, безусловно, пар... кто э, на, с... на сегодняшний день президент Франции? Это бывший министр экономики. Это прагматик из реального сектора. Я считаю, что это плюс. На днях также состоялись переговоры главы украинского мида Павла Клинкина с американским лидером Дональдом Трампом. Мид, безусловно, доволен этой встречей. Заверение в поддержке получено. Но с российским главным дипломатом Сергеем Лавровым Трамп тоже встречался. Вот ваш прогноз, как будет меняться позиция Вашингтона? Ну, знаете, чем всегда... Э Американская позиция отличается от европейской. В ней больше прагматизма. Я всегда спрашивал, спрашивал и у лидеров Евросоюза, и у послов, которые здесь в Киеве, а в чем разница? Они понимаете, Соединенные Штаты все-таки одна страна. И это принимается решение в одном месте. А Евросоюз на тот момент это 27 стран. Это бюрократия, несогласованность. Я думаю, что война идет на нашей земле. Во-первых, главное для Украины – это уверенность в своих силах. А если нам помогут, чтобы весь, кто участвовал в Минском процессе, выполнить Минские соглашения, то это будет плюс. Но мы видим, что вице-президент Майк Пенс заявил о том, что идет поддержка суверенитета и территориальной целостности Украины. Госсекретарь США говорит о сохранении санкций против России до выполнения Минских соглашений. Поддержка будет? Я думаю, поддержка будет однозначно. Но я еще раз подчеркиваю, что надо научиться верить в свои силы. И тогда сильную позицию всегда будут уважать и в Европе, и в России, и в Вашингтоне. Угу. Борис Викторович, вы вчера побывали на винодельческом предприятии на Закарпатье. Сказали, что нужно акцизы отменить для, на 10 лет для виноделов, потому что им очень тяжело конкурировать с европейцами. Вино-то попробовали, вкусно. Не, вино вкусное, вино букет замечательный. Вопрос даже не в этом. Уже сегодня жалуются: вот мы начали с Евросоюза на Ток квалифицированной рабочей силы в страны Евросоюза. Зарплата как минимум в два раза выше. Востребованность огромная в наших виноделах. Кредиты для виноделов в Украине в 10 раз дороже. И Европейский Союз дает 300 евро на гектар виноградников. Как украинская власть хочет, чтобы украинские виноделы конкурировали с европейскими виноделами. Поэтому, вступая в ассоциацию, нужно создать украинской промышленности и сельскому хозяйству аналогичные Евросоюзу условия. Они не можете, не беритесь. Украина без случае. налогов не останется, если отменять налоги? Нет, Украина не останется без налогов. Даже минимальная зарплата в 3200 гривен показала, какой потенциал есть у теневого сектора, если платить зарплату в белую. Спасибо вам, Борис Колесников, глава оппозиционного правительства. Спасибо. Идем дальше.